Перед массивной доской укладываем березовую фанеру, сажаем ее на паркетный клей и закрепляем дюбель гвоздями. Предусматриваем небольшое смещение листов. Оно исключит появление щелей. Эта стена по плану наших архитекторов тоже станет дощатой, так что ее полностью зашиваем фанерой. И, наконец, дерево. Дубовый массив укладываем на паркетный клей классической палубой. Между собой плашки соединяются при помощи механического замка –